Алексей, как человек может избавиться от храпа? Храп – это проблема печени. Обратите внимание, у кого еще и печень страдает, не только храпят, но еще и плохо разговаривают, челюстные суставы тоже с печенью связаны, белки глаз с печенью связаны. Между бровей вот здесь прыщи есть, тоже печень страдает. Печень, она зашлаковывается не просто сама по себе, это общая зашлакованность организма. Печень – это же фильтр, он фильтрует грязную кровь, получается. И поэтому какая задача? Правильно, опять я возвращаюсь к кишечнику. Чистый кишечник – залог иммунной системы, залог здоровой печени. Вот. Потом можно попить там расторопш, там, например, какие-то травки для печени. Именно проблемы печени вызывает храп. Печень имеет связь с корнем языка. Корень языка отекает, вот, когда печень проблемная. Когда человек кажется спать, он поддавливает там отверстие и нет возможности дышать. Поэтому происходит такой храп. Все очень просто. Никак не просто. Перемешал все, что только можно. А если ему в челюсть дать и сломать, он тоже скажет, что это проблема с печенью? Мне вот интересно.